Всем привет! Я готовлю ужин. И сегодня на ужин у нас будет жареная картошка. Я ее поперчила, посолила. Сейчас перемешаю. Лук сбоку вот видно. Все это перемешаю, поджарю как следует. Жареную картошку мы очень любим, поэтому я сделала вот такую большую сковороду. Надеюсь, нам этого хватит на 2 дня, но я в этом сомневаюсь. Так. А еще у меня есть вот что. Это целый деликатес в Германии. В общем, здесь грибы. И я думала, что это маховички. Но теперь я вижу, что это то ли грузди, то ли опята. Это не маховики. В общем, грибы сейчас разморозятся. Я их поджарю отдельно от картошки. А потом все это смешаю. Вот же ж, блин. Ну, я расстроена. Я думала, что это маховички. Маховички вкуснее, чем грузди. Я не знаю, кто разбирается. Это груздь или опенок, или опята. Что это? Костя смотрит мультики. Он поспал. И вот я пока готовлю, включаю ему мультфильмы. Так, картошечка пожарилась. Такая немножко она у меня зажаристая получилась. Пока отвлекалась с Костей там. Ну ничего, съедим, я думаю, вкусненькая будет. Достала грибы, они еще не совсем разморозились. Ну теперь вот на сковородке. Сейчас, думаю, они быстренько разморозятся. Ну, это не маховички. Я так радовалась, я думала, это маховички, но нет, это, по-моему, опята. Я надеюсь, это не какие-нибудь поганки, мы останемся живы. Вот что получилось из грибочков. Кто знает, что это за грибы, кто разбирается, напишите мне, пожалуйста, в комментариях. Мама столько всего наготовила. Да, прямо Молодец. Всего помаленечку я наготовила. Потому что наготовишь много. Ой, Костя, тебе нравится здесь? Нравится, да? Бабам! Бабам! Мы были последний раз у вас в августе, этих, по-моему, люстр не было. Я их еще не видела. Может быть. Мы их не так давно купили, но больше года. А Роман говорит, были, значит, были, наверное. Ну, я не помню. Эй, Костя! Эй. Нравится тебе тут, да? У тебя что-то убегает. Картошка убежала. Господи, вот смотри, что баба. А мне, да. Что ты там в духовке готовишь? Да макароны с мясом, знаешь? Запеканку? Ну, Можно на YouTube вас снимки. У нас дома потеплее. Пока тепленький. Сейчас посмотрим, если что, штанишки оденем, да? Штаники тебе оденем. С грибами. Па, скажи. Мама, баба. Гостенек. Гостенек? Ой, первый раз в гостях у бабушки с дедушкой. Мама, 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 мама. вот мне жарко стало возле Плиты. Хлоп, хлоп, хлоп. В Берлине Костя всю дорогу проспал. Всю дорогу проспал. Да, Костя? Хорошо себя вел? Какая книжечка у тебя хорошая. Русское телевидение у вас. У нас нету.
Мы даже телевизор не смотрим. Здесь такой хорошенький в шапочке. Поросюшка, маленький царюшка. Дивану туда надо двигать, пока там много грузов. Или что? Кукусик. На, стой, бабушка. Папа, ну, конечно, папа. Какую воду? Сок тебе что ли? Чуть ты расплакался? Не делай ему замечаний, ну что? Ничего не делай. Он хочет покрутить Пусть крутит. видеомагнитофон. Только головой не стукнись, ладно? Головой не стукнись. Аккуратно. Крутилкой там круть-круть. Круть-круть, крутится. Да, крутится. Папа заедет в магазин завтра. Нет, завтра что у нас? Понедельник. В какой центре? Во вторник, я знаю, там где-то детский, где я хотел ему шлинфлюгер купить. Там 100% есть такие купления. Со скольки лет это вообще? На коробке написано всегда со скольки лет. Ой, ой, как интересно, да? Не может, съесть ничего не может. Бу-бу-бусь. Пусики. Вот это игрушки, давай. Весело. Да? Если до конца ковш опустил, надо поднимать теперь его. Музыка. Вот это правильно. Вот. Вот правильно. Все, до конца. Будет лопасти. О, поехал. Бум-бум-бум. Так лучше. Так вкуснее. Да. Все, нагостились мы в Берлине. Сейчас поедем домой. Да, Костик? Домой, назад. Ждем папу и поедем. Итак, мы уже дома. Сегодня вторник, 27 ноября. И у нас уже, как вы можете видеть, украшен камин. Заказала я вот такую вот гирлянду с eBay. И сейчас вам ее покажу поближе. Вот так вот она выглядит вблизи. Стоила она всего 20 евро, я считаю, это недорого. Здесь почти 3 метра, но нам столько много не надо было, и мы отрезали кусочек. Вот. Единственное, что мне не очень нравится, что вот эти вот цветы, они на фотографии были темно-синие, точно такие же, как вот эти шары. Но почему-то пришли они серебряно-синие какие-то. Ну, оставили уже какие есть. Все равно мне очень нравится, как получилось. Это у нас такая первая декорация на Weihnachten, на Рождество. Теперь только вот этот сапожок, тут еще прибирать надо, все вот это вот выкинуть. Дрова муж занес вчера, их надо сложить туда. Конечно, все надо прибрать. Вот этот вот сапожок только красный теперь. Но я еще хочу посмотреть свечки. Вот сюда вот выставить свечки большие, высокие, может быть в красном цвете, если найду. Не настоящие свечи, а LED, LED. По-моему, по-русски они LED называются, если я не ошибаюсь. Вот. Из настоящего воска, но свечи не настоящие. Но они очень похожи на настоящие, мерцают даже так же. Вот. Ну, в общем, вот такой вот первая декорация наша такая получилась. Мне очень нравится. Гирляндочка, она идет на батарейках. Ну, теперь надо дома немножко прибрать, чтобы все смотрелось. Но у меня никак не доходят руки. Одно убираешь, другое появляется и так далее. Стащил мышку от компьютера. Что ты хочешь? Что там такое? Что там такое? Что ты злишься? Что хочешь? Что ты злишься, сидишь? На, кушай. Костя у нас проголодался, раскричался, голодненький. Тебе
Привет, привет, скажи, Костя. Привет, привет. Привет, привет. Привет, привет. Привет, привет, Костя. Кто там? Что там за мальчик на тебя смотрит? Какой-то мальчик на тебя там смотрит. Костя там, да? В общем, ну, как вы уже, наверное, догадались, кто там тебе улыбается, Костя? Что там за мальчик? Что там за мальчик такой? Что там за мальчик такой кушает? Кушает мальчик там, да? И ручкой машет тебе. Как вы уже могли видеть, были мы на выходные в Берлине. В Берлин мы ездили на день рождения моей мамы. Там не было прям большого такого праздника. Просто попроведать бабушку, дедушку, моих родителей. Костя вообще еще ни разу не был в Берлине. Вот ему через 4 дня 11 месяцев. И первый раз он был в гостях у бабушки с дедушкой. И первый раз он видел мою бабушку с дедушкой. То есть его прабабушку и его прадедушку. Первый раз они увиделись. А так только фотографии видели. Вот. Вот так долго мы тянули, так долго мы не могли поехать в Берлин, да? Тут еще Кубик у меня сидит под рукой. Тоже кушать просит. Кубик вообще целый день может кушать. Танцуешь, да, Костя? Костя у нас пьет чаек. Водичку он тоже пьет, но не так охотно, как чаек. И я ему каждый раз завариваю разный. Он раньше очень часто пил укропный чаек, а сейчас фруктовый чаек пьет с удовольствием. И иногда я ему укропный тоже завариваю. В общем, меняю. Чаек как-то повеселее пьется, да, чем простая водичка. Привет, привет, скажи. Привет, привет. Костя кушает картошечку с цветной капустой, с мяском, да? Немножко укропчика туда добавила мама. Вкусно. Что-то лицо какое-то у тебя не очень довольное. Пришли нам последние шарики из Китая. Наконец-то я их дождалась. Там внутри, в общем, конфетти. Они вот так вот выглядят. Большие шары прозрачные, а внутри синие конфетти. Все, теперь у нас для дня рождения все есть. И кто-то меня спрашивал. Это все для дня рождения Кости. Оно у него 1 января. Я очень хотела, чтобы он родился 31 декабря, но, наверное, Бог и сам Костя захотели так, что захотели родиться уже в 2018 году, 1 января, да, Костя? Да. Ты захотел 1 января родиться, да? Ты не захотел 31 декабря. Вот. Кто-то меня спрашивал насчет дня рождения Кости, что будет, наверное, кто-то писал, будет, наверное, большой праздник. Праздник большой мы делать не собираемся, потому что все-таки он еще маленький. Я думаю, что в годик дети еще не так много понимают. Придут только бабушки и дедушки на его день рождения. Справлять мы будем здесь дома у нас. И справлять мы будем 5 или 6, еще не решили мы точно. Ну, в общем, не 1 января, понятно, 1 января многие не смогут. Вот этим мне и не нравится день рождения 1 января, что все после праздников, после Рождества, после Нового года, и эти праздники уже как-то надоели, и тут еще и день рождения. Ну, что есть, то есть. Что теперь сделаешь? Справлять будем 5 или 6. Тоже точно еще не решили. Придут, в общем, бабушки, дедушки и мой брат и сестра мужа. В общем, дяди и тети. На следующие года, когда Костя будет побольше, мы уже будем справлять, естественно, по-другому. Вот. Побольше будет праздник, да, Костя? Потому что
Пока ты еще немного понимаешь. Когда 2-3 года будет, я думаю, будет уже повеселее. У нас вообще вся семья получилась январская. Получается, у Кости день рождения 1 января, у меня день рождения 25 января, и у мужа день рождения 26 января. В общем, у нас весь январь сплошные дни рождения. Как-то все сбилось в один месяц. Я помню себя маленькой, я всегда мечтала, чтобы у меня был день рождения летом, потому что мне казалось, летом это так классно, можно выехать на природу, можно пожарить шашлыки, можно куда-то пойти на дачу. Ну, летом как-то возможностей больше праздновать день рождения, а в январе пойти только в ресторан или сидеть дома, потому что самый холодный месяц. Ну, вот так вот получилось у нас. Ругаешься? А что ты ругаешься опять? Костя уже научился ползать и так быстро, и ползет всегда туда, куда ему нельзя. Что тут такое? Кремик, ты его достал, да, с полочки? Вот так. Так, Костю накормила, теперь дошла очередь до меня. Я сейчас попью кофе, и еще у меня есть здесь круассанчик. Кубик на своем месте. Он на выходных был дома один. Когда мы приехали, он вышел из спальни заспанный. Видимо, все 2 дня, пока нас не было, он спал. Да, Кубик, чем занимался? Отдыхал от нас? Рад был? Мой кофе. И здесь у меня еще есть круассанчик. Сейчас принесу тарелочку для него. И такой будет у меня диетический обед. Перекус. Ну и, наверное, на этом я буду с вами уже прощаться. Всем спасибо, кто досмотрел это видео до конца. И всем пока.